Как и все маленькие девочки, я мечтала иметь прочный брак. Брак длиною в жизнь. Мечтала о человеке, который будет обращаться со мной как с принцессой, защищать меня, открывать передо мной двери, который, я не знаю, дождливую погоду будет держать открытый зонт надо мной и прочие простые вещи. И вот ты надеваешь свадебное платье, стоишь перед зеркалом, и ты радуешься с подругами, что вот ты наконец-то выходишь замуж. В такие моменты ты никогда не думаешь, что выйдешь замуж неудачно. Ты не думаешь о разводе, не так ли? Мы не играем в развод. Это не часть игры и это не часть нашего веселья. Также и в случае, когда вы встречаетесь с кем-то, кто немного старше вас. Вы думаете, этот человек будет моим защитником. Все, что не дал мне мой отец, даст этот человек. Но получается иначе. Один мой друг... Познакомил меня кое с кем? С молодым доктором, который был старше меня на 7 лет. Я предполагала, что это будет прекрасный брак. Через 8 месяцев после знакомства мы поженились. К тому времени у меня уже была дочь, из-за этого в нашем браке появились некоторые проблемы. Через семь лет мы развелись. Из-за сложностей в браке я долго находилась в неволе Божьей. Я сейчас понимаю, что мое непослушание Богу продолжалось очень долго. После моего первого развода, через два года спустя, я ушла замуж второй раз. Когда я глядываюсь назад, я осознаю, что каждое решение, принятое в то время, даже если мне казалось, что оно было хорошим, было плохим, его результаты не приближали меня к Богу и не делали меня счастливой. Я смотрела на все через розовые очки, как я могла быть настолько слепой. Честно, как я могла быть до такой степени глупой. Перед годовщиной моего второго брака мой муж сказал мне, что он в замешательстве, что, что он не знает, что с ним произошло, что для него быть... Быть вместе с одним человеком на протяжении всей жизни является трудностью. Что? Было такое чувство, словно меня облили ведром ледяной воды. Что? Это заставило меня нервничать. Я была в истерике. Я потеряла контроль. Я не знала, что делать. Перед днем благодарения он сказал мне, я очень огорчен. Я очень обеспокоен. Я должен уйти, чтобы я мог подумать. Я ответила хорошо, два дня и подумала, он вернется на День Благодарения, семья будет в сборе, я буду готовить, все будет хорошо. Я продолжала заниматься запланированными делами. Его не было в течение 10 месяцев. Я не хотела открывать мои глаза по утрам, потому что весь этот ужас никуда не исчезал. Все, что ожидала в новом дне, это боли, кошмары. Мы развелись по почте и больше никогда не видели друг друга. Казалось, что у меня была успешная жизнь, первый брак со всеми почестями, второй брак за исключением уважения в браке, третий брак. Спустя несколько лет я познакомилась с человеком, который вошел в мою жизнь в качестве друга. Он попробовал стать для меня человеком, которого я хотела бы видеть моим мужем. В августе того же года я вышла замуж, но мой муж был взят под арест за домашнее насилие. Я просто сказала Богу, помоги мне, помоги мне. Я не знаю, как мне выбраться из всего этого. Очень трудно передать словами все, все, что произошло со мной потому что это болезненный период. И позже муж сказал мне, что все, что он говорил о Боге и вере, было ложью. Что он говорил, это только потому, что хотел жениться на Мирке из телевизора. Еще одно ведро ледяной воды. Казалось, весь мой дом превратился в ад. Конечно, я знала. Я знала, что в браке бывают проблемы, с которыми нужно бороться, потому что я уже прошла через разные вещи. Но я никогда не видела их так близко. Проходя путем страданий, я также начала лучше понимать Бога. Когда я делаю что-то неправильное, когда я грешу, он чувствует, что его словно облили ледяной водой из ведра. И я всегда думаю, какая бы жизнь у меня была, если бы я делала всегда то, что хочет для меня Бог. То, что Он приготовил для меня с самого начала. Я верю, что второе, Самое важное решение в твоей жизни после принятия Иисуса как твоего Спасителя ⁇ это, несомненно, то, кого ты выберешь себе в супруге. Трудно говорить об этом публично. Трудно слышать. Посмотрите на нее, она была разведена так много раз. Понятно, что с этим человеком что-то не так, верно? Я представляю, что люди думают так обо мне, и мне стыдно. Но я также знаю, что Бог использует эти слабости и эти пути в нашей жизни, чтобы потом вы могли рассказать свою историю. И тогда, может быть, другой человек, кто пойдет этим путем позднее, не повторит эти ошибки. И если это произойдет, у него будет крепкая семья. И тогда я буду благодарна Богу за это. Я надеюсь. Моя история поможет вам в этом пути. И моя история будет поучительной для кого-то, что она коснется их сердец. Все, что Бог хочет для нас, это прекрасное, позитивное и хорошее. И в этой новой части моей жизни я хочу видеть, что я буду служить Господу. Для меня не существует другого способа жизни. Я знаю, что Он спас меня. Я была спасена от моих ошибок. Я была спасена от этого замкнутого круга. Из этих глубин отчаяния. Из этой ямы, где я так нуждалась в том, чтобы меня вытащили за руку, и Он смог вытащить меня. Сейчас моя жизнь полна надежды и веры в то будущее, которое Бог пообещал мне. И более чем когда-либо Бог реален, Бог помогает нам. Он постоянный, неизменный в наших жизнях. Если мы не чувствуем его, это может быть потому, что мы поглощены чем-то другим. Я благодарю Бога каждый день, потому что Он был терпеливым. И началась следующая глава моей жизни. И это во мне. Я счастлива. Я чувствую мир в своем сердце. Я Мирка Деланас. И я вторая.